А бабки как? Дошли до Берлина, дойдем до Нью-Йорка. Товарищ, я родился вместе с Лениным. Вот это. Я родился вместе с Лениным. Вот мое число. 22.04. А почему не Владимир Ильич, а? Отец Виктор. Так, ну что, ребят, подходим. Брат у меня Владимир. Брат Владимир. Все, сейчас дорогой. По очереди. Ленин, можно? Вместе с Лениным я родился. Олег, давай. Как будто это... Кто еще родился вместе с Лениным? Да никто, наверное. Слушай, как будто это Америка Майдан сделала. Кто его знает? А? Что ты сделал? Жиды сделали Майдан, а он Америку сюда представляет. А жиды, а что не Америка? Нет, у нас что, мало жидов, что ли? Хватает. А? Хватает, наверное. Хватает. Вот они и сделали совместно. Я не разбираюсь, что сделать здесь написано. Сарашка, это бля. Не волнуйся, я поднял. Вот они и сделали. Вот и не говори. Вот а что тут дурацкий лозунг показывает? Не знаю, я подобрал его. Дурацкий лозунг показывает. Вот скажи, кто его писал. Америка. Я подобрал его. Америка. Америка, иди в Америку. Видишь, что давай стать? Как это не дорогой мой, ну вы по росту не подходите под Ленина. Куда не ваться, все гома, все гома. Гома протулчиком строим. Как по росту? Боже мой. Причем здесь рост? Физиономия? Да. А у Миши ты куда не вать, а? О, у Миши куда не вать. Вот все подходит. Тогда надо открывать ее. Так, иди сюда, Майдан, давай. Что, где твой этот аппарат? Ребята, сфотографируйте. Нет, это ваш первый. Да не мой, я один. А у тебя есть фотоаппарат? Товарищ, засланный казачок. Нет. У меня фамилия Казачук. Казачок. О, а тут казачок засланный. Между прочим, правильные. Такие мы рули, правильно. Танки выпускаем, вагон завод. Против Бендеры идем. Будет убит, разбит окончательно, бесповоротно. Святой отец, а вы откуда вообще? Высокого храма. Вместе с Лениным. Откуда? Специально сюда на митинг приехали? Да. Специально. Я один пикетчик, меня не имеют права забирать. Нет, девочки. Мне просто спросили, я говорю, я один же. Ленин, я вместе с Лениным родился 22 числа, мне вот паспорт показал. Ха-ха. Вот это событие! Да. Вместе с Лениным родился в один день. Кто? Только помру я, конечно, не вместе с ним. Место.